Hare Krishna. Good morning, everyone. Доброе всем утро. How are you all? Как себя чувствуете? Как у вас дела? I was very bad boy today. I didn't go to class. Я сегодня плохиш такой, не пошел на лекцию. Who gave class? Кто сегодня лекцию по Бхагаватам давал? Oh, how was it? Как вам лекция? Yeah, I remember one class that he gave here a couple of years ago. It was so, you know, true. It was so true to Prabhupada. Я помню, как-то здесь на этом фестивале он дал лекцию, и она была такая правильная, то есть полностью в соответствии с учением Шрилы Прабхупады. I mean, it was almost as if, I mean, it was sort of like hearing Prabhupada speak because it was sort of like just the unfolding of the way Srila Prabhupada would unfold one of his classes philosophically and logically. Было ощущение, что лекцию дает сам Шрила Прабхупада, поскольку то, как лекция разворачивалась с философской точки зрения, это было абсолютно в стиле Шрилы Прабхупады. And I remember after the class, Srila Niranjan Swami and I were talking about it. Я помню, после той лекции мы общались со Шрилой Ниранджаной с вами Махараджем. We were both commenting how much that class was, you know, purely in the mood of Srila Prabhupada. И оба отметили, насколько эта лекция была чисто в настроении Шрилы Прабхупады. I don't have so much of a reputation as being a speaker. У меня нет большой репутации лектора. But I've always prayed to Prabhupada that one day in some life, if I could speak like him. Но я всегда молюсь Шрилу Прабхупаде, чтобы однажды в какой-нибудь из моих жизней я смог говорить о Кришне как он. And well, I don't know many of you. You speak Russian, or you speak Ukrainian, or you speak some language, and English is not your mother language. Вы говорите на русском, на украинском или еще на каком-то языке, и обычно английский не ваш родной язык. But when you actually listen to Prabhupada speaking his lectures, you become astounded how practically each point that he makes in a lecture, he substantiates it. Но когда слушаешь лекцию Шрилы Прабхупады, это просто потрясающе, насколько каждый как бы пунктик, который он отмечает в лекции, он подтверждает стихом из шастр. It's very, very amazing. И это очень потрясающе просто. That, you know, for any point he will extract, you know, shastra to make the point. На каждый момент философский он всегда готов дать ссылку на шастры. Even I was listening to a room conversation with Srila Prabhupada. Однажды я слушал разговор Шрилы Прабхупады в его комнате. This is in 1977. В 77 году. And as you know, from January through the entire year, Prabhupada wasn't feeling very well. И как вы знаете, что начиная с января на протяжении всего того года Шрила Прабхупада плохо себя чувствовал. And there are more like room conversations recorded than there are public lectures. И на тот год записей разговоров Шрилы Прабхупады в его комнате было больше, чем записанных лекций. Now at that time in India, the nation had been basically tortured by Indira Gandhi and her son Sanjay Gandhi. И в тот момент, в тот год тоже в Индии, Индия мучилась от контроля Индира Ганди и ее сына Раджива Ганди. But an opposition party came up and defeated their ruling party. И потом поднялась оппозиция и смогла победить правящую партию. And Prabhupada and the devotees were very hopeful that perhaps this new party would be more Krishna conscious. Prabhupada вместе с преданными имели надежды на то, что новая партия, пришедшая к власти, будет более сознающей Кришну. The gentleman who became the prime minister, his name was Morarji Desai,
And he was a real Krishna Bhakta. Мураджи Десай, человек, который стал премьер-министром, был Кришна Бхактой. And he was a freedom fighter, and he was part of the generation that would die for the values that they believed in. Он был человеком, борцом за свободы, человеком, который был готов умереть за ценности, за которые он боролся. Шрила Прабхупада, he was from the generation of the freedom fighters. Шрила Прабхупада как раз сам принадлежал к поколению борцов за свободу. You know, he was originally with Gandhi, but when he heard the logical presentation of his spiritual master, immediately his affiliation changed. Шрила Прабхупада начинал с того, что он был приверженцем движения Ганди, а потом, когда он услышал логическую презентацию сознания Кришны своего духовного учителя, он как бы принял духовную сторону жизни. And then instead of just, you know, giving his life for the freedom of India, he gave his life for the freedom of everybody in this world. Итак, он вместо того, чтобы отдать свою жизнь за борьбу за независимость Индии, посвятил свою жизнь за борьбу за свободу каждого человека в этом мире. So Prabhupada was very sad the condition that India had come to even by 1977. И Шрила Прабхупада печалило состояние Индии даже еще в те времена, в 77-м году. And Шрила Прабхупада, he was so much hoping that India would go back in line of the traditional values that actually Mahatma Gandhi had wanted. Шрила Прабхупада очень сильно надеялся, что Индия вернется к тем традиционным индийским ценностям, за которые ратовал Ганди. Шрила Прабхупада didn't much appreciate Gandhiji's misuse of philosophy for his own gain. Шрила Прабхупаде не нравилось, как Ганди использует философию в своих целях для того, чтобы как бы достигать своих целей. But Prabhupada appreciated his social ideas in terms of communal living and agricultural settings. Шриле Прабхупаде нравилась больше социальная политика Ганди, которая говорила об общинной жизни и о росте сельского хозяйства. And in the last year of his life, Srila Prabhupada was so much, you know, promoting the concept of varnashram communities. И в последний год своей жизни Шрила Прабхупада очень сильно среди преданных пропагандировал общины варнашрама. Now, varnashram is such a topic that it's a big topic, you know, everybody has something different to say about varnashram. Varnashrama — эта тема очень обширная, и у каждого есть своё мнение на этот счёт. But essentially, Prabhupada wanted his devotees not to live in the cities, but he wanted them to live in the country. Но если по сути говорить, то Шрила Прабхупада хотел, чтобы его преданные жили не в городах, а за городом. And there was a specific reason for that. И у него были веские на это причины. And the reasoning was detailed in conversations with Harishori Prabhu in Mayapur of 1977. И в 77 году в разговоре с Харишаури Прабу в Майпуре Шрила Прабхупада вдается в детали этой темы. Prabhupada said, you know, my disciples must go to the country and they should live together in the country. Прабхупада там говорит, мои ученики должны отправиться за городом и жить за городом. And he said that they should live according to what they are in life. И они должны жить в соответствии со своей природой в жизни. And he said they should depend on the cow. Он сказал, что они должны зависеть от коровы. And they should depend on the land. И от земли. And they should depend on Krishna. И от Кришны. He said the basis of the civilization and the basis of the culture and the basis of the economics should be the protection of the cow. И он сказал, что основа всей цивилизации, основа экономики в этой цивилизации должна быть корова, забота о ней. Just like I was reading the Srimad Bhagavatam the other day. На днях я прочитал Шримад Бхагаватам. When Maharaj Parikshit was rounding his kingdom. Когда Махарадж Парикшит объезжал свое царство. Because the moment Sri Krishna, you know, took his foot off this planet, Kali-yuga began. Дело в том, что как только Господь Кришна вышел за пределы этой планеты, ушел с этой планеты, началась Кали-юга.
Even when Shri Krishna was here. И даже когда Шри Кришна еще был здесь. It was sort of like a prelude to the Kali Yuga. Прелюдия Кали-юги уже начиналась. Because Bhagavatam explains that there are so many kings who are supposed to be representatives of God, but they weren't godly men. Поскольку Бхагаватам объясняет, что было множество царей, которые должны, по сути, представлять Бога, быть представителями Бога на земле, но они этого не делали, не были божьими людьми. And we know that Shri Krishna, he spent a lot of time killing these kings. И мы знаем, что сам Шри Кришна потратил немало времени для того, чтобы уничтожить этих царей. Because he was always saying that they may go to Vrindavan and they may harm my people over there. Кришна всегда говорил, что эти нечестивцы могут отправиться во Вриндаван и причинить вред моим людям. And then when Parikshit was rounding, then he met the personality Kali. Когда Парикшит объезжал свои просторы своего государства, он повстречался с личностью Кали. And he had already beaten, you know, the bull Dharma. Кали уже избил быка Дарму. And Dharma is represented by truthfulness and austerity and mercy and cleanliness. Дарма представляется правдивостью, аскетичностью, милосердием и чистотой. And basically the bull was just standing on one leg. По сути, этот бык уже стоял на одной ноге. He was standing on truthfulness. Единственная нога, на которой он держался, была правдивостью. And then, you know, Mother Earth in the form of the cow, she was crying. Мать Земля же в форме коровы плакала. She was so grieved. Она была в печали. So Parikshit Maharaj, he, as the king of the world, he should have just taken Kali and sliced his head off immediately. Парикшиту Махараджу, как царю мира, полагалось, по сути, немедленно отрубить голову Кали. But the situation is complicated. Но ситуация была не такой простой. Because he is a pure devotee. Он был чистым преданным. And he is a personification of mercy and compassion. Он был олицетворением милости и сострадания. So this person, Kali, he begged for mercy. И личность Кали попросила о милости. And since he appealed for mercy, then Parikshit Maharaj could not deny giving him mercy. И поскольку он взмолился именно о милости, то Парикшит Махарадж не мог обделить его милостью. And then he said, please turn off your telephones. И тогда он сказал, выключите, пожалуйста, свои телефоны. And he said, well, if you're going to allow me to live, you have to give me some place to live. И Кали сказал, что если ты оставишь мне жизнь, то ты должен также позаботиться о моем месте проживания. And he said, okay, you can live in the places where the sinful behavior takes place. Тогда Парикшит Махарадж сказал, ладно, ты можешь жить в местах, где происходит греховное поведение. And where is the hoarding of the gold? Где добывают золото? So we can see that in society today, instead of Mother Cow being the basis of the economy and being the basis of human civilization, the hoarding of gold and gold exchange and all of this is the basis of civilization. И мы видим подмену в нашем обществе. Вместо того, чтобы как бы основой всего общества и цивилизации была корова и забота о ней, основой цивилизации стали деньги, их обмен, их какая-то выгода и так далее. And Prabhupada didn't want his devotees living under this influence. Шрила Прабхупада очень не хотел, чтобы преданные жили под этим влиянием. And the reasoning that he gave Harishauri was this. И объяснение, которое он дал Харишаури, следующее. Because so many of them are taking vows. Дело в том, что многие принимали обеты. But they're falling down. Но при этом после этого падали. They're falling down. Падали и падали. I'm giving them first initiation, I'm giving them Brahman initiation, but they're falling down. Я им даю первую инициацию, я им даю вторую инициацию, а они падают. So it would be better for them to live in a rural environment. Поэтому для них лучше жить в деревенской атмосфере.
And if some have brahminical nature, they can do the pujas. И те, кому присуща брахманическая природа, могли бы заниматься пуджами. If some have natural farming instinct, they can work the land. Если кто-то естественно привержен к земле, мог бы возделывать землю. There's something for everybody to do according to their nature. В соответствии с природой каждому найдется дело. But living nicely as a community. Главное, чтобы преданные жили дружно, как община. With the cow and with Krishna at the center. И в центре этой общины должна быть корова и Кришна. So Srila Prabhupada, he heard that this prime minister was developing a scheme. И Шрила Прабхупада прослышал о том, что премьер-министр разрабатывает схему. To redevelop farming communities in India. В которой заключалось в том, что он хочет заново создать фермерские общины или сельскохозяйственные общины в Индии. And it came in the news. И это вышло в новости. The prime minister said we want to make it so beautiful and so attractive. Премьер-министр сказал, что мы хотим все сделать хорошо и привлекательно. The people will run from the cities. Чтобы люди просто бежали из городов. And they'll take up the original life in the villages. И принимали изначальный образ жизни в деревнях. And Prabhupada heard that. Prabhupada became so inspired. Услышав это, Шрила Прабхупада сильно вдохновился. And he said, if this prime minister has the brain to do something like that, then I will support him. Прабхупада сказал, что если у этого премьер-министра хватит мозгов, чтобы это организовать, то я поддержу его. He said, not only will I support him. Не только я его поддержу. You bring him to me and I'll teach him how to do it. Приведите его ко мне, я его лично научу, как это сделать. This is how, you know, dedicated, you know, and determined Prabhupada was to establish this. Это то, насколько Шрила Прабхупада как бы умом посвятил себя этому, на что он был готов пойти. And then just immediately Prabhupada, he started constructing a verse. И сразу после этого Шрила Прабхупада стал составлять стих. And he was going, "Come on. Come on." And then he started like piece by piece he started pulling out different words of a verse. И так Шрила Прабхупада кусочек за кусочком, часть за частью стал подбирать разные слова к этому стиху. And the devotees, they were quite amazed. И преданные были поражены. And finally he put together this verse. В конце концов Шрила Прабхупада сочинил этот стих. He said it's from the Bhagavatam. Where it describes Maharaj Yudhisthira's reign. So he was remembering the word. He was remembering it, yeah. Он его не сочинил, он его вспоминал, и этот стих из Бхагаватам. He said, find this verse. Он сказал, найдите мне этот стих. Because he would always do that. Потому что он всегда просил так делать. He would start reciting something, and he'd tell his disciples, find this verse. Он начинал что-то цитировать, а потом учеников просил найти именно этот стих. So it was a beautiful verse describing the earth when Yudhisthira Maharaj was king. Это был прекрасный стих, описывающий состояние земли в момент правления Юдиштиры Махараджа. And it began with the word come on or desire. Начинался стих со слова come on, желание. And it said the desires of every man on the earth were absolutely fulfilled. Там написано было, что желания каждого человека, населяющего в тот момент землю, были полностью выполнены. Because during Maharaj Yudhisthira's reign, everybody worshipped the cow properly. Поскольку во времена правления Махараджи Юдхиштхира каждый человек должным образом поклонялся корове. And then the verse it says, and during the reign of Maharaj Yudhisthira. И в стихе говорится, во время правления Махараджи Юдхиштхира. The earth was not made wet from water. Земля мокла не от воды. But the earth was made wet from the milk from the bags of the cows. А земля мокла от молока, которое сочилось из вымени коров. Prabhupada said, "This is the human life." Прабхупада сказал, вот это человеческая жизнь. So we just took this long sort of detour to make a point. И вот мы с вами очень большой тур сделали для того, чтобы отметить один момент. Let us preach like Prabhupada. Давайте проповедовать как Прабхупада. Let us learn Shastra like Prabhupada. Давайте учить Шастры как Прабхупада. You know, let us present, you know, our talks with the logic and the philosophical construction of Srila Prabhupada. И давайте, когда мы с вами говорим или даем лекции, строить их
с логикой и философской как бы подпоркой Шрилы Прабхупады. Шрила Прабхупада used to describe himself. He said, "I'm just the postal peon." Шрила Прабхупада он описывал себя как почтальона. I'm just taking the message that I've received from my master. Я просто принял послание от своего учителя. And I'm not adding to it, and I'm not subtracting. Я к нему ничего не добавляю и ничего не убавляю. And well, I don't see anyone dressed in saffron over here except myself. Я сейчас не вижу перед собой никого одетого в шафран, кроме самого себя. You know, meaning that, you know, most well, Jagannath, you back there, Jagannath, you don't even wear saffron, you wear white. Даже ты, Джагнатх, не в шафране, а в белом. Most of your family people. Что означает, что в основном все мы здесь собрались люди семейные. You see, and you have all of your family duties, and you have your family responsibilities to perform. Поэтому на вас возложены разные семейные обязанности и ответственность. But you know that Srila Prabhupada, when he was born, his father gave him the name Abhay Charan. Вы знаете, что когда Шрила Прабхупада родился, отец дал ему имя Абхай Чаран. And then when he was initiated by his spiritual master, he was it was changed. It was Abhay Charanaravinda Das. Когда он получил первое посвящение, учитель его, духовный учитель дал его имя Абхай Чаранаравинда Дас. But then Prabhupada's institution, they had this Shastra program. А в институте, в котором находился Шрила Прабхупада, в духовном институте, была программа по изучению шастр. With the Bhakti Shastra and the Bhakti Vaibhav and the Bhakti Sarvabhauma, and then the PhD degree was the Bhakti Vedanta. Которая начиналась с Бхакти Шаст, потом Бхакти Вайбава, Бхакти Сарвабаума, и докторская степень — это степень Бхакти Веданты. And Srila Prabhupada, he became Bhakti Vedanta as a Grihastha. И еще будучи грихастхой, Шрила Прабхупада стал Бхакти Ведантой. You know, meaning that Srila Prabhupada, even as a Grihastha, что означает, что Шрила Прабхупада, даже будучи грихастой, he passed through Bhakti Shastri, прошел все Бхакти Шастры, Бхакти Вайбав, Бхакти Сарвабаума, прошел Бхакти Вайбаву, Бхакти Сарвабауму, and Bhakti Vedanta. И закончил успешно Бхакти Веданту. He was a PhD before he ever even took sannyas. То есть он стал доктором от духовных наук даже прежде, чем принял саньяс. Meaning he knew Shastra. Это значит, что он очень хорошо знал шастры. And then when he took sannyas, затем уже, когда Шрила Прабхупада принял саньяс, he already had like a huge name. Его имя уже было очень сложным, длинным. So the name that he his sannyasi name that he received at sannyas time. Поэтому его имя, которое он получил во время принятия саньясы, was Swami Maharaj. Было просто Свами Махарадж. So then he became Abhay Charanaravinda Bhakti Vedanta Swami Maharaj. Так его стали звать. You see. So it's really all of our responsibilities. И на самом деле это ответственность каждого из нас. You know, to study Shastra, to study Srila Prabhupada's books, and to learn to present the way that our Srila Prabhupada is presented. Наша ответственность с вами хорошо изучать шастры, изучать книги Шрилы Прабхупады и уметь представлять философию как Шрилы Прабхупады. Okay, we'll read for a few minutes because I promised it. Сейчас как почитаем с вами. Я же обещал. Несколько минут будем читать. So now we're hearing a discourse about devotional topics by the Vaikuntha Associates of Lord Krishna. Здесь у нас с вами происходит беседа, которую проводят спутники Господа с Вайкунтхи. And they're speaking to Gop Kumar, and the place that the discussion is taking is the impersonal Brahman. Беседуют они с Gop Kumaram, место проведения беседы имперсональный Браман. That's a real interesting place to get instructed on pure devotional service. Вообще интереснейшее место для обсуждения чистого преданного служения. You know, right in the middle of the impersonal Brahman. Посреди имперсонального Брамана. So they told him yesterday. They said. Bhakti just changes your body. Вчера они сказали ему, что бхакти просто меняет ваше тело. And your bodies become surcharged in different ways. И ваши тела просто заряжаются. And because bhakti changes your bodies,
then you can go anywhere and everywhere, and you can remain untouched by the three qualities of material nature. И поскольку бхакти меняет тела преданных, то они могут путешествовать повсюду в мире и проповедовать послание Господа, не оскверняясь тремя гунами материальной природы. And today they say. Сегодня же они говорят нам. Devotional service appears to new servants of the Lord to be a function of their own senses, body and mind. Для новых новеньких преданных Господа преданное служение кажется лишь действиями их тел и ума и чувств. So that neophytes can engage in devotional service with relish as they actually should. И это для того, это им кажется для того, чтобы неофиты могли наслаждаться преданным служением, как оно и полагается. So we'll read Śrīla Sanātana's commentary. Прочитаем комментарий Śrīla Sanātana. When a devotee undertakes devotional service, one perceives one's devotional activity to be external functions of the material body. Когда преданный приступает к преданному служению, свои действия в преданном служении он рассматривает как внешние действия материального тела. Why should such direct perception be denied? И зачем же отвергать такое прямое видение этого служения? It should be denied because such perception is only the experience of beginners of devotional practice. Отвергать его стоит потому, что такой взгляд на преданное служение — это взгляд лишь тех, кто только начинает процесс преданного служения. Bhakti encourages those who are new to the Lord's devotional service to think this way. Само бхакти вдохновляет новичков в преданном служении мыслить таким образом. Oh, now my tongue is vibrating the holy name of the Lord. Который думает так: о, теперь мой язык повторяет святые имена Господа. Oh, now my ears are hearing the holy name of the Lord. О, теперь мои уши слушают святое имя Господа. In this way, the faith of the neophyte is awakened. Так пробуждается вера неофита. It sounds like the Roman Colosseum. Как будто римский колизей. He says, in this way, the faith of the neophyte becomes awakened. Он говорит, что таким образом пробуждается вера в неофите. Because otherwise, а иначе, they would have difficulty making the effort required to surrender all of their independence. Иначе им было бы очень сложно отдать Господу всю свою независимость. So these philosophers, the Vaikuntha Dutas, are taking us in an interesting direction. Очень в интересном направлении нас продвигают философы с Вайкунтхи, Вайкунтха Дуты. Like we come to bhakti and we hear the glories of chanting the holy name. Мы с вами узнаем о бхакти, слышим о славе святого имени Господа. And we go, oh, now I'm going to engage my tongue in chanting. И мы думаем, сейчас я свой язык займу. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare, and I'm getting my tongue to work just correctly. Мой язык вот очень все правильно сейчас повторяет. And my ear, I'm focusing on Hare Krishna. Мои уши, мой слух, я очень сильно концентрирую. And the Vaikuntha Dutas say, well, that's very nice. И Вайкунтха Дуты, они радуются, говорят, это очень хорошо. Because it ignites the shraddha, it ignites the faith of the neophyte devotee. Поскольку это разжигает, раздувает эту шрадху, веру преданного неофита. He says, because otherwise, в обратном случае, the neophyte would have difficulty just to totally surrender his independence. Иначе неофиту будет очень сложно полностью отдать Господу свою независимость. So now we'll take it to the next point. Теперь идем к следующему моменту. But the great devotees who are fixed in devotional service. Однако великие преданные, сосредоточенные на преданном служении, do not think the services they do to be actions under their own control. Они не считают, что те служения, которые они выполняют, являются действиями, находящимися только под их контролем. But they consider that every action that they perform
is simply an expression of Lord Krishna's mercy. Они считают, что каждое действие, которое они выполняют, является лишь выражением милости Господа Кришны. Isn't that a beautiful perspective? Разве это не красивый взгляд? That we're thinking, that we're chanting, we're thinking that we're hearing, we're thinking that we're picking up the sack of potatoes, we think that we're peeling 10 tons of potatoes to cook for the festival. Нам с вами кажется, что мы слушаем, мы повторяем, нам кажется, что я только что поднял мешок с картошкой, нам кажется, что я почистил 10 тонн картошки для фестиваля. But here, the Vaikuntha Dutas say, advanced devotees, they don't feel that way. Но здесь Вайкунтха Дуты говорят, что продвинутые преданные так не думают. Advanced devotees feel that each and every thing that happens in my devotional life is an expression of the mercy of Lord Krishna. Продвинутые преданные думают, что каждое единое действие, которое я совершаю в преданном служении, это милость Господа Кришны. So they're training this boy, you know, how he should actually have the proper consciousness if he wishes to be able to give up everything that he has to give up in this world to be able to go to Vaikuntha. То есть они учат этого мальчика, как иметь правильное сознание, необходимое для того, чтобы выйти за пределы этого материального мира и оказаться в мире Вайкунтхи. Now they're going to tell him something interesting. И сейчас они ему скажут что-то очень интересное. Our dear boy. Наш дорогой мальчик. If you were in a hurry to see the divine world of Vaikuntha. Если ты спешишь увидеть божественный мир Вайкунтхи. Then go to Sri Brajabhumi. Тогда отправляйся в Шри Браджабуми. Go to Vrindavan Dham. Отправляйся во Вриндаван Даму. Because that is the most excellent place that can award the fulfillment of all your aspirations. Поскольку она является совершенным местом, в котором можно выполнить все твои устремления. Now, there's a commentary. И здесь комментарий есть. Having received the mercy of Lord Maheshwar, получив милость Господа Махешвары, Gop Kumar is assured of going to Vaikuntha. Gop Kumar получил подтверждение того, что он точно отправится на Вайкунтху. Again, Lord Maheshwar is Lord Shiva. Господь Махешвара — это Господь Шива. And one of the closing verses of the Bhagavatam states. И в одном из заключительных стихов Бхагаватам говорится. Just as the Ganga is the greatest of all rivers. Так же как Ганга является величайшей среди рек. And Shiva is the greatest of all Vaishnavas. Шива является самым великим среди всех вайшнавов. Similarly, the Bhagavatam is the greatest of all the Puranas. Так же и Бхагаватам является величайшей среди всех Пуран. So here it's saying, you have received the favorable glance of the greatest of all Vaishnavas. И вот здесь о чем говорится? О том, что ты получил милостивый взгляд величайшего среди вайшнавов. Shiva just glanced at you. Шива просто бросил свой взгляд на тебя. Shiva spoke a few words to you. Шива несколько слов тебе сказал. Shiva just touched your head and blessed you. Шива прикоснулся к твоей голове и благословил тебя. Therefore, you don't have anything to worry about. You're going to Vaikuntha. Поэтому беспокоиться тебе вообще не о чем. Ты отправляешься на Вайкунтху. And then they say. И затем они сказали. Meanwhile, he could proceed to Shivaloka. А в это время он мог бы отправиться на Шивалоку. And then from there, continue to approach Vaikuntha. In some due course of time. И оттуда продолжать свой путь на Вайкунтху, что заняло бы какое-то время. But the Vaikuntha Dutas, they understand very clearly. Но Вайкунтха Дуты хорошо поняли. This boy Gop Kumar, he wants to get on the express train. Гоп Кумара, что он хочет ехать туда экспрессом. He doesn't want to spend any time, you know, stopping in one place and stopping in another place and stopping in another place. Он не хочет поезда с множеством остановок. Like if any of you ever come to India. Например, если кто-то из вас приезжает иногда в Индию. And you're going to take the train from Delhi to Calcutta. И допустим, вы хотите сесть на поезд из Дели в Калькутту. Never take the Tufan Express. Я вам советую никогда не покупайте билет на Tufan Express. Tufan means hurricane. Туфан означает ураган. Oh my God. Боже ты мой. It stops, you know,
every 10 minutes between Delhi and Calcutta. Он останавливается буквально каждые 10 минут в промежутке между Дели и Калькуттой. You go psychologically insane. И вы психологически теряете рассудок уже. You know, and the Vaikuntha Dutas, they understand this boy, he's in a hurry to get to the spiritual world. Вайкунха Дуты поняли, что этот мальчик спешит прийти на Вайкунху. So, you know, after they describe different topics to him, рассказав ему разные темы, they start to give him the direct essence of their instruction. Они приступили к самой сути, экстракту их наставлений. Go to Vrindavan on the earth. Отправляйся во Вриндаван на земле. And practice pure bhakti in that place, and then all of your aspirations will become fulfilled. И в этом месте земном Вриндаване практикуй чистое бхакти. Это выполнит все твои стремления, Now, твои желания. I can read the instruction like that, and you can say, all of us will sit here and we'll say, but that's not possible. Прочитав такое наставление, вы все можете сказать, это же невозможно. You know, neither do we want, or neither could we, just pack up our bags and all head to Vrindavan. Мы и не хотим, и не можем все запаковать чемоданы и отправиться во Вриндаван. We like to visit there when we can. Мы хотим приезжать во Вриндаван, когда есть возможность. But to live in Vrindavan? Но жить во Вриндаване? You know, it's very extreme to live in Vrindavan. Это очень экстремально жить во Вриндаване. You know, like these two people, they live in Vrindavan. Вот эти двое живут во Вриндаване. And although it's a spiritual world, it's really a hard spiritual world. Но хоть это духовный мир, это очень жесткий духовный мир. You know, it's like noisy. Очень шумно. People crawling all over the place like ants. Людей как муравьев повсюду много очень. Monkeys all over everything like scorpions. И обезьяны подобно скорпионам везде лазают. And we have our good share of scorpions also. Еще есть и настоящие просто скорпионы. And every day something's got to break. Каждый день что-то в доме ломается. Is that way in your house also? Oh yeah. In your new house maybe not. No. Yeah, every day in Vrindavan something has to break. Во Вриндаване хоть ты тресни, каждый день будет что-то ломаться. You know, one day the electricity doesn't work. Сегодня электричество не работает. One day the water doesn't work. Завтра вода отключена. One day your washing machine blows up. В стиральной машинке какая-нибудь труба оторвалась или порвалась. I don't have a washing machine the way she does. У меня нет стиральной машинки, но вот она подтверждает. My washing machine is бабушка called Chandrika. Моя стиральную машинку зовут бабушка Чандрика. But every day something's got to break. Но в любом случае каждый день что-то будет ломаться. But still Rupa Goswami has written. Но все равно Рупа Госвами пишет. If you want to become Krishna conscious, you must reside in Vrindavan. Если вы хотите обрести сознание Кришны, вы должны жить во Вриндаване. But then he says. Но затем он говорит. If you cannot live there by body, you should live there by your mind. Если вы не можете жить там телами, живите там своим умом. Meaning you should always think of Vrindavan. Что означает, нам нужно все время думать о Вриндаване. Just like Srila Rupa says in verse 8 of the Upadeshamrita. Как Шрила Рупа Госвами в 8 стихе Упадешамриты говорит. It says, Таннама Рупа Чаритари Сукиртанану Смрито Кремена Расанама Наси Ниоджа Тиштан Браджа Тад Анураги Джананугами Калам Найет Акилам Ити Упадеш Сар. He says, "This is the sar, the suit of bhakti." Он говорит, это сар, это суть бхакти. One should always engage in sukirtan. Человеку всегда должно быть занятым сукиртаном. Now, sukirtan it means you should do it purely. Сукиртан означает, что мы должны чисто петь киртан. It means you should do it very focused. You should do it with great attention. Это означает очень сосредоточенно и внимательно. Free from defects. Нужно избегать недостатков. On the regular basis. Нужно делать это регулярно. And what should that sukirtan be of? И сукиртан должен быть направлен на что? Нама рупа чаритари. So nama naturally means the name of the Lord. Нама, конечно же, означает имя Господа. And rupa, it means the form of the Lord, meaning we should always
see and glorify the form of Shri Krishna. А рупа означает форма Господа. Это означает, что мы всегда должны видеть и прославлять прекрасную форму Кришны. We can even see how our Srila Prabhupada, how he trained us in that way. И мы с вами видим, как Шрила Прабхупада нас учит этому. I mean, every day in all of our temples in the morning when we greet the deities, we're chanting Brahma Samhita, describing the beautiful form of Krishna. Каждый день в наших храмах, приходя на утреннюю службу, мы видим божества и слушаем Брама Самхиту, описывающую форму Господа. And then he says Чаритари. И затем он говорит Чаритари. And Чаритари means the activities of the Lord. Чаритари означает деятельность Господа. So we should always be absorbed in Nama. То есть мы всегда должны погружаться в Наму. The name. В имя. Rupa, в рупу, the form, форму Господа. And Charitari, the activities of Krishna. И в Чаритари деятельность Кришны. So many beautiful activities of Lord Krishna. Описывается очень много прекрасных деяний Кришны. Starting from him driving the chariot of Arjuna on the battlefield of Kurukshetra and giving instructions to Arjuna. Мы читаем о том, как Кришна был возничим Арджуны на поле битвы Курукшетры, где он поведал ему Бхагавад-гиту. Through all of the beautiful, beautiful activities that Lord Krishna performed in the Śrīmad-Bhāgavatam. И мы читаем обо всей прекрасной, прекрасной деятельности, которую совершал Господь Кришна, и она описана в Śrīmad-Bhāgavatam. So much to be absorbed in. Нам с вами много во что можно погрузиться. You see, it's like so much to do, so little time to do it in. Много чем нам с вами нужно бы заняться, и так мало времени на то, чтобы все это сделать. Таннама, рупа, чаритари, сукиртанано, смитто, кремена, расана, манаси, ньоджа. He says, if you do that, something will happen. И он говорит, если заниматься этой деятельностью, кое-что произойдет. Very naturally. Очень естественным образом. Not unnaturally. Не неестественным образом. But just step by step. Но просто шаг за шагом. Our minds will become very fixed. Постепенно наш ум станет очень сосредоточенным. And our senses will become fixed. И также сосредоточатся наши чувства. I guess that we should say our senses will become focused in the Lord. Конечно, мы можем сказать, что наши чувства сосредоточатся на Господе. And then the sixth sense, which is the mind, the resting place of all the other senses, it will become focused, it will become peaceful, focused and absorbed in Krishna. А шестое чувство, которым является наш ум и которое является обителью для всех других чувств, тоже сосредоточится на Господе, умиротворится. Just like Lord Krishna explains to us, if our minds are not controlled, they are our greatest enemy. Сам Господь Кришна говорит нам о том, что если наш ум находится без контроля, то он становится злейшим врагом для нас. But if the mind is absorbed in Krishna, it's our greatest friend. Однако если наш ум погружается в Кришну, он становится нашим лучшим другом. And trying to absorb the mind, it requires diligent endeavor on behalf of the practicing devotee. И попытка погружения ума требует от практикующего преданного очень большой концентрации. Because you've read in Bhagavad Gita that even Arjuna, who was the great devotee, he says trying to control the mind is like trying to control the wind. Как вы читали в Бхагавад-гите, Арджуна делится, будучи великим преданным Господа, он говорит, что контролировать ум все равно, что контролировать ветер. And so how does Lord Krishna answer that statement? И как реагирует на это его утверждение Господь Кришна? He says, you have to always think of me. Кришна говорит, тебе нужно все время думать обо мне. You know, Arjuna makes that statement when they're concluding the sixth chapter, but in the beginning of the seventh chapter, what does the Lord say? То есть Арджуна об этом сказал в конце шестой главы и отвечает на это его утверждение Кришна в начале седьмой главы. Very first instruction he gives on bhakti is this. Одно из первых наставлений бхакти, которое дает Кришна, следующее. Майя шакта манаха. Attach your mind to me. Майя шакта манаха, привяжи свой ум ко мне. Mind must always be attached to me. Ум всегда должен быть привязан ко мне. You see, he says, perform yoga. Он говорит, совершай йогу. Taking full shelter of me. Приняв полное прибежище во мне. Never question
you know, if there's anything greater than I, the Supreme Personality of Godhead. Никогда не сомневайся, что в мире есть кто-то более великий, чем я, верховная личность Бога. So he gives very lofty instructions. То есть Кришна дает мощное наставление. But because he's the perfect teacher and guru, he gives the solution. Но поскольку он является учителем, также и гуру, он дает решение вопросу. How to do it? Как это сделать? How to keep your mind attached? Как можно привязаться умом? How to perform yoga with full shelter of Krishna? Как можно совершать йогу, приняв полное прибежище Кришны? How to perform yoga with full faith of Krishna? Как совершать йогу, имея полную веру в Кришну? Hear from me. Слушай меня. Always hear from me. Всегда слушай меня. Like I was talking to His Holiness Devamrita Swami this morning. Сегодня утром я слушал его Святейшество Шрилу Девамриту Свами. We were talking about something that dealt with aromas. Мы с ним обсуждали ароматы. I said, you know, Maharaj, you know, we always read in Shastra that different species of life have different very potent and powerful senses. Я сказала, Махарадж, мы читаем в шастрах о том, что в разных видах жизни живое существо обладает разной способностью к нюху. Like I said, the eagle, you know, his powerful sense is the eye. И у каждого живого существа разные сильные чувства. Например, у ястреба очень четкое зрение. And the human powerful sense is supposed to be the ear. Считается, что у человека самым сильным чувством является слух. And like a dog, powerful sense is nose. У собаки нюх очень сильное чувство. I told Maharaj, I'm sorry, my most powerful sense is my nose. Я сказал, Махарадж, ты меня прости. Кажись, у меня самое сильное чувство — это нос. I said, it reveals really what I am. Это очень, конечно, меня характеризует. So, but Krishna says, you hear from me. Но Кришна говорит, слушай меня. So, very natural process. Это очень естественный процесс. Or even when Shukdev Goswami is beginning to instruct Parikshit Maharaj on the process of sadhana bhakti yoga. И когда Шукадева Госвами начинает давать наставления Парикшита Махараджу о процессе бхакти йоги. He says, "Tasmad bharatasarvat ma bhagavan ishvaro hari shrotavya kirtitavyascha smartavya chechita bhayam." Therefore, always be absorbed in the Supreme Personality of Godhead. Поэтому всегда будь погруженным в верховную личность Бога. Who is Bhagavan? Который является Бхагаван. Meaning the person who is full in six opulences. Личностью, которая исполнена всех шести достояний. Who is the Maheshwaram? He's the supreme Ishwar of everything. Который является Махешваром, верховным Ишварой всех и вся. He is Hari. Он является Хари. Meaning the person who robs everything inauspicious from the life of his devotee. Тот, кто забирает все неблагоприятное из жизни своих преданных. So again, another lofty instruction. То есть это опять очень мощное наставление. But then the teacher tells how to do it. Но затем учитель также дает метод, and практику. And he says Шротавьяк. Говорит Шротавьяк. First meaning always hear. Первое значение этого слова — всегда слушай. Always hear. Всегда слушай. And that means always hear. Что означает всегда слушай. And if we're always hearing about Bhagavan Ishwaro Hari, then there's a chance that we're probably going to speak about Bhagavan Ishwaro Hari. И если мы всегда слушаем о Бхагаване Ишвара Хари, то скорее всего мы всегда будем слышать о Бхагаване Ишвара Хари. If I'm thinking about money all the time, I'm probably going to talk about money. Если я все время думаю о деньгах, то скорее всего я буду и говорить все время про деньги. If I'm thinking about pretty girls all the time, I'm probably going to talk about pretty girls. Если я все время думаю о красивых девушках, то я скорее всего буду говорить о красивых девушках. If I'm thinking about this crazy political situation all the time, I'm probably going to talk about this crazy political situation. Если я все время буду слушать о сумасшедших политических дрязгах, то скорее всего я буду всегда их обсуждать. Although I have to confess. Но тут должен признаться. I keep reading about this insane madman in America called Donald Trump. Я почитываю иногда о безумце в Америке, кандидата в президенты Дональде Трампе. Oh, it's scary. Так страшно становится. It's really scary. Очень страшно делается. Anyhow. Так или иначе. If you're always thinking about Krishna,
there's a chance that you're going to speak about Krishna. Если вы всегда думаете о Кришне, есть шанс, что вы будете говорить о Кришне. So Shrotavyak, Kirtitavyascha. Поэтому Шротавьяк, а потом Киртитавьякча. He says Шротавьяк, Киртитавьяс, then he says Ча. And Ча means and. Ча означает и. And then Смартавьяк. And Смартавьяк means that you start to remember all the time. Смартавьяк означает постоянная память, памятование. Very natural psychological process. Здесь описан естественные психологические процессы. We always hear about a particular topic. Мы все время слушаем и слушаем на одну и ту же тему. We always speak about a particular topic. Мы все время говорим на эту тему. And then we remember a particular topic. И затем она как бы застревает у нас в уме, мы думаем о ней. And then he gives like the fall, or he gives the fruit of what that activity will be. И затем он дает фал, как бы это плод этой деятельности. And he says, Чечета Абаям. Чечетабаям. And Чечетабаям, Абая means fearless. Абая означает бесстрашный. So if we just hear about Krishna, если мы просто слушаем о Кришне, speak about Krishna, говорим о Кришне, remember Krishna, помним о Кришне, we become fearless. Мы становимся бесстрашными. And if you look at the concept of fearlessness, what does it mean? Если рассмотреть концепцию бесстрашия, что это означает? It means as long as I'm living in the material conception of life, thinking I'm a man or a woman, I'm filled with fear. Это означает, что до тех пор, пока я являюсь приверженцем материальной концепции жизни и считаю себя мужчиной или женщиной, это значит, что я наполнен страхами. Where's my food gonna come from? Откуда брать пропитание? Where's my money gonna come from? Где мне взять деньги? Where's my sex going to come from? Где мне взять секс? Where's my honor gonna come from? Где мне взять почет? Where's my distinction going to come from? Как мне выделиться в жизни? And after it's all over, I'm just gonna fall over dead and die. И когда все закончится, я просто мертвым паду. And there's not a thing I can do about it. И ничего я с этим сделать не смогу. I'm going to give my whole life worrying for all these things, and then I'm just going to fall over dead and die. То есть я посвящу свою всю жизнь для в поиске всех этих вещей, а потом просто замертво упаду. And it's all going to be taken away from me. И чего бы я там ни достиг, все это я потеряю. Each and every material thing that we've given our entire lives for cultivating. Потеряем каждое материальное достояние, ради которого мы с вами потратили всю жизнь. Just stripped away at the time of death. В момент смерти это все подчистую заберут у нас. Nothing left. Не останется ничего. Yeah. And we're laying there on the deathbed and we're thinking, oh, but what about my bank account in Swiss? И вот мы можем лежать на своем смертном ложе и думать, а как вот мне быть? У меня же все-таки есть целый счет в швейцарском банке. You know, what about that beautiful dacha that I built that my wife never knew about? А куда теперь мне с этой красивой дачей? Что мне с ней делать? Я даже жене про нее не рассказываю. You know, what about this, that and the other? Как быть с этим? Как быть с тем? You know, it's all going to be lost. Все потеряется. So baya, baya means fear. Baya значит страх. But if you rise to the transcendental platform, no fear. Но если подняться на трансцендентный уровень, там страха нет. And again, shrotavyak, kirtitavyascha, smartavyak, chechetabayam. That's the only path to attain fearlessness in life. Это единственный путь достижения бесстрашия в жизни. So back to Srila Rupa Goswami. И возвращаясь к Шриле Рупе Госвами. He says, Таннама Рупа Чаритади Сукиртанану Смритто Крамейна Расана Манаси Ниоджа Тиштан Браджа. He says, if we will always do this Сукиртан of Krishna. Он говорит, что если мы всегда будем заниматься Сукиртаном, посвященному Кришне, mind and senses will become perfectly fixed. Ум и чувства наши идеальным образом сосредоточатся. And then you attain perfection in yoga. Итак, вы достигнете совершенства в йоге. Heart cleansed. Heart is fixed. Сердце будет чистым, сердце будет сосредоточенным. You see. Not by any mystic yoga.
Этого не получится достичь через мистическую йогу. By gyan-yoga, you could perhaps attain liberation. Через гьяна-йогу, возможно, вы сможете достичь освобождения. By astanga-yoga, you could attain powers. Через аштанга-йогу вы сможете обрести некоторые способности. But neither of those processes are sufficiently powerful enough to change your heart in the way that bhakti does. Но ни один из этих процессов недостаточно силен для того, чтобы изменить ваше сердце настолько, насколько может это сделать бхакти-йога. By bhakti you attain prema and you attain the lotus feet of the Lord. Благодаря бхакти вы обретаете прему, вы обретаете лотосные стопы Господа. So after that attainment and that perfection in the practice of Krishna consciousness is attained, then he says tishtan braje. И достигнув этого совершенства, достигнув этого сознания Кришны, он говорит, вы получаете тишта браджи. Always live in Vrindavan. Всегда живите во Вриндаване. And then you think of one of the beloved servants of the Lord that you have some attraction, the way they serve Krishna. После чего можно начать думать о слуге Господа, который обладает определенным влечением к Кришне. And then you just follow in their footsteps. И вы тогда просто следуете по стопам этого преданного. He says, this is the suit of bhakti. И он говорит, в этом суть бхакти. So here the Vaikuntha people, they're telling the boy, go back down to Vrindavan. И здесь жители Вайкунтхи советуют мальчику, спускайся вниз, в Вриндаван. Live in Vrindavan. Поживи во Вриндаване. Vrindavan is like a wish-fulfilling environment. Vrindavan — это атмосфера, выполняющая все желания. And it will fulfill your desires to go to the spiritual world. Vrindavan выполнит ваше желание вернуться назад в духовный мир. And in the same way, if any of us, if we ever get the chance to go to Vrindavan. И точно так же это касается всех нас, кому выпадет шанс съездить во Вриндаван. Again, we should realize that we're going there because we have a special invitation. Нам всегда, никогда нельзя забывать, что мы едем туда благодаря особому приглашению. Don't take it casually. Не воспринимайте это как что-то легковесное. We go to Vrindavan, and we go to Vrindavan to, you know, imbibe or intake, you know, so many conceptions of Krishna. Когда мы едем во Вриндаван, мы едем туда для того, чтобы внять внутрь себя многие концепции о Кришне. We don't go there for tourism. Мы не едем туда для туризма. We go there to hear from the lips of the saints who live in that place. Мы едем во Вриндаван для того, чтобы услышать о Кришне из уст святых, которые живут там. So that when we come back to our Prabhudatta Deshas to preach and to spread the Krishna consciousness movement, we can always be in Vrindavan. И мы едем во Вриндаван для того, чтобы вернуться в места нашей проповеди и жизни, чтобы во время нашей проповеди и жизни мы всегда могли думать о Вриндаване. Now they're going to give him very powerful instructions in bhakti. Сейчас они дадут ему очень могущественное наставление в бхакти. When you get to Vrindavan, there's something you should do. Когда ты приедешь во Вриндаван, ты должен заняться кое-чем. Simply perform pure devotional service. Просто выполняй чистое преданное служение. Mainly in the form of Nam Sankirtan. Которое главным образом должно выражаться в Нама Санкиртане. And when you're performing Nam Sankirtan, you should always perform Nam Sankirtan with the hope of one day gaining the shelter of the Lord's lotus feet. И выполняя нама санкиртану, ты должен это делать всегда, надеясь обрести лотосные стопы Господа. You know, I don't know if it's like this in Ukraine. Я не знаю, так ли это на Украине. But in Russia and down in Central Asia where I hang out. Но в России, в Центральной Азии, где я провожу время. You know, whenever devotees get together to have, you know, Like a couple good kirtan leaders come together for the weekend, and a yatra will say, "We're having kirtan mela."
когда в ятру приезжает несколько киртаний, и на выходные планируются киртаны, преданный тут же это называет киртан-мелой. Is it that way in Ukraine also? На Украине тоже все называется киртан-мелой. Everything is a киртан-мела. Чуть что, это сразу киртан-мела. You know, it's not, yeah, that's the way they do it over there, and I say Kirtan Mela for like, you know, people getting together for a few hours, they have kirtan. Я всегда поражаюсь. Чего-то, почему тут Kirtan Mela? Вы на пару часов собрались киртан спеть. Now, I had the great honor to participate in the first Kirtan Mela that Srila Satchinandan Swami organized in Germany a number of years ago. Мне выпала честь поучаствовать в первой, в реально первой Kirtan Mela, которую организовал Srila Satchinandana Swami в Германии несколько лет назад. Were any of you people at that function? Кто был? Может, был кто-то на том? One Prabhu in the back. Now that function, that was like a serious yagya, wasn't it, Prabhu? Prabhu, подтвердите, что это была серьезная ягья. I mean, from the start to the finish, the whole weekend or however many days it was a long function. The people who were there, they were deadly serious. То есть там от начала до конца, я не помню, сколько уж длилось, это может быть выходные или несколько дней. Преданные были очень серьезно настроены. You know, basically everybody taking a vow that they weren't going to like step out of the kirtan and start talking a bunch of prajalpa. То есть, по сути, преданные прямо брали обеты, что я не буду выходить из пандала киртана, не буду заниматься праджалпой. Everybody is going to, you know, get together and do their japa together. Что мы будем повторять джапу и будем повторять ее вместе. And during kirtan time was like, you know, it was just, you know, very serious. И само время киртана было тоже очень всерьез. And it was a really enlivening and really uplifting experience. И этот опыт был очень воодушевляющим и, как сказать, поднимающим, возвышающим. And just like yesterday I mentioned how Guru Maharaj had told Gop Kumar to perform Harinam with the Sankalpa. И вчера я говорил о том, что Гуру Махарадж сказал Гоп Кумару повторять мантру с Санкалпой. You know, everybody performed a Sankalpa. Вот на этой киртан-меле все также приняли Санкалпу. And here, you know, they tell him, they say you should perform pure devotional service. И здесь они тоже говорят ему, ты должен заниматься чистым преданным служением. Mainly in the form of nam sankirtan. Которое в основном должно выражаться в нама санкиртане. And whenever you do nam sankirtan. И каждый раз совершая нама санкиртану. You should have like an intense burning desire within your heart that by that nam sankirtan one day you will attain the shelter of the lotus feet of the Lord. В твоем сердце должно гореть желание, надежда на то, что однажды, благодаря этой нама санкиртане, я увижу лотосные стопы Господа. Now we'll read Srila Sanatana's commentary. Сейчас прочитаем комментарий Шрила Санатана. Bhagavan nam sankirtan, loud chanting of the holy name of the Lord, is the most effective way to achieve Vaikuntha. Бхагаван Нама Санкиртана, громкое повторение святых имен Господа, является лучшим способом достижения Вайкунтхи. And if your aspiration is not to go to Vaikuntha, но если вы хотите отправиться не на Вайкунтху, still Бхагаван Нам Санкиртан is the most effective process to attain wherever you want to go. Тем не менее, Бхагаван Нама Санкиртана является лучшим способом достижения любой цели. But that chanting, it must be done in pure devotion. Но повторение должно сопровождаться чистой преданностью. Unmixed with the motives of karma or gyan. Которые не примешаны мотивы кармы и гьяны. Now what does that mean, unmixed with the motives of karma and gyan? Вот как это, когда не примешиваются мотивы кармы и гьяны? We know Srila Rupa Goswami, when he defines bhakti, he says gyana karmari anavritam. Мы знаем, что Шрила Рупа Госвами, определяя бхакти, говорит «гьяна кармади анаврита». And generally, in the Vedic civilization, when people perform karma or karmakandic activities, they're doing so for a purpose. И мы знаем, что в ведические времена, когда люди совершали действия, привязанные к кармаканде, они это делали с целью. They're performing all these ritualistic activities. То есть эта деятельность включает в себя множество ритуалов. Because they would like a peaceful and auspicious life while they're here.
Поскольку эти люди хотели иметь спокойную, благоприятную жизнь, находясь на земле. And after this lifetime, to go upstairs to heaven. И закончив эту жизнь, они хотели подняться выше в рай. But that's not interesting for the devotees. Но этот процесс не интересует преданных. Because Lord Krishna instructs us so clearly in the Bhagavad Gita. Поскольку в Бхагавад-гите Господь Кришна дает нам ясные наставления. That from the topmost planet of heaven down to Patala Loka, all places are misery because within them all, birth and death is taking place. Кришна говорит о том, что начиная с самой высшей райской планеты до самой Паталы, все эти места являются местом рождения и смерти. So a bhakta, he's not interested in performing karma. Поэтому бхакту, в принципе, не интересует совершение кармы. And then he says, devoid from the motive of jnana, and jnana is liberation. И также он говорит, что нужно избегать мотива гьяны. Это подразумевает, что нужно избегать желания освобождения. But a bhakta similarly is not interested in liberation. Но бхакту и так не интересует освобождение. So if he doesn't want to go to heaven, if he doesn't want liberation, what does the bhakta want? И если бхакта не хочет в рай и не хочет освобождения, чего же хочет бхакта? He only wants to serve Krishna. Он хочет только служить Кришне. Just like Chaitanya Mahaprabhu says. Так же, как Чайтанья Махапрабху говорит. We do not care for our own pleasure. Нас не сильно беспокоит собственное наслаждение. The roaring is taking place. Рёв оттуда идёт. Either the gladiator won or the lions just ate the gladiator. Либо победил гладиатор, либо только что лев съел его. Lord Chaitanya says, we do not care for our own pleasure. Господь Чайтанья говорит, нас не заботит собственное наслаждение. We care only for the pleasure of Krishna. Нас заботит только наслаждение Кришны. And if it makes Krishna happy to see that I am miserable, и если Кришну радует смотреть на меня несчастного, that misery will be my greatest happiness. То это несчастье мое величайшее счастье. Now that's a big pill to swallow, isn't it? И это слишком большая, наверное, таблетка, которую really, надо нам проглотить. That's really a big pill to swallow. Это большая и толстая таблетка, которую нам надо проглотить. We don't care for our own happiness. Что нас не заботит наше с вами личное счастье. We only care for Krishna's happiness. Единственное, чего мы хотим, чтобы счастлив был Кришна. Oh, my dear Lord Jesus Christ. Дорогой же ты мой Господи Иисусе. You know, what if we heard tomorrow, you know, Krishna doesn't like pizza? Что если завтра мы с вами услышим, что Кришне вообще пицца не нравится? What are we gonna do? Что делать будем? You know, for a pure devotee, it's not a question. Для чистого преданного даже вопроса нет в том, что делать. Pizza's off the menu immediately. Все, пицца исключена из меню. Krishna doesn't like it, I don't like it. Кришне не нравится, мне тоже не нравится. We don't care for our own pleasure, we care for Krishna's pleasure. Нас не беспокоит наше наслаждение, нас беспокоит наслаждение Кришны. Now that makes good sense to everybody. И это имеет смысл для каждого. But the next line is the killer. Но следующая строка — это вообще убийственная строка. If it makes Krishna happy to see me miserable, если Кришну радует смотреть на меня несчастного, then that misery will be my greatest happiness. То это несчастье является для меня величайшим счастьем. That's called pure devotion. Вот это уже уровень чистой преданности. And Lord Chaitanya also said, he said, Mama Janmani Janmanishwari, birth after birth. И Господь Чайтанья еще говорит, из жизни в жизнь, birth из рождения в рождение. Birth after birth means I don't care to leave this place. То есть из рождения в рождение означает, что мне все равно, я могу и уйти отсюда. I'm not doing this because I'm looking for liberation. То есть я не занимаюсь этим ради того, чтобы достичь освобождения. I'm doing this because I love you. Я это все делаю, потому что тебя люблю. You see, or like all of us, like I probably 99% of us here. Скорее всего, 99% из нас, сидящих здесь, we come from Christian background. Скорее всего, мы родились в христианских семьях. And then you think of Jesus Christ. Если подумать об Иисусе Христе. And here you have this simple man. Вот простой человек. You know, empowered with potency of God. Получивший могущество Божье. You know, he's
preaching this very crazy philosophy. И он проповедует эту безумную философию. He's preaching love God. В которой он говорит: любите Бога. And love your neighbor like yourself. И любите своего соседа как самого себя, ближнего как самого себя. He's saying if somebody slaps you on one cheek. Он говорит, если кто-то вас хлопнет, пощечину даст по одной щеке, you just be tolerant and give them the other cheek. Вот потерпите и другую подставьте. You know? When they wanted to stone the prostitute to death, когда они хотели до смерти закидать камнями проститутку, he said, that person who hasn't sinned, throw the first stone. Он сказал, ну давайте, первым пусть кидает камень тот, у кого нет грехов за душой. The night before they killed him, when the guards were attacking. За ночь до его убийства, когда нападали стражники. You know, one of his disciples grabbed one of the swords of the guards. Один из его учеников схватился за меч одного из стражников. And he just wanted to, you know, take somebody's head off. И он уже был готов снимать головы с плеч. He said, "Put it down." Иисус сказал: "Положи на землю." If you live by the sword. Если будешь жить мечом. You'll die by the sword. То и умрешь от меча. I mean, such a threatening philosophy he was teaching. То есть он учил такой опасной философии. You know, he taught love, and the first thing they wanted to do was kill him. Человек учит любви, и первое, что с ним хотят сделать, это убить его. And so then he underwent so much strife, he underwent so much tribulation. То есть ему пришлось через большие испытания пройти. And then he's hanging on the cross. И затем он уже висит на кресте. And what were his last statements? И о чем последнее он сказал? He said, Father, он сказал: Отче, why did you forsake me? Зачем же ты бросил меня? Father, why did you forsake me? Отче, почему же ты бросил меня? And then the last thing he said before his life went from his body. И последняя фраза, прежде чем жизненный воздух ушел из его тела. Now I give my life into the hands of my Father. Он сказал: теперь я вручаю свою жизнь в руки отца моего. You see, I don't care for my own happiness. Меня не заботит мое счастье. I only care for your happiness. Меня заботит только твое счастье. You can make me broken-hearted by never being visible before me. Ты можешь разбить мое сердце, никогда не появляясь передо мной. You can stamp me under your feet. Ты можешь растоптать меня своими стопами. But still, you're the only person that I love. Но ты все равно мой единственный возлюбленный. That's the vision of the Bhakta. Таково видение Бхакты. So here he says you have to perform the Bhagavan Nam Sankirtan, but it has to be free from these motives of karma and gyan. И здесь он говорит, что должен совершать Нама Санкиртану свободную от мотивов гьяны и кармы. And then he says, by performing pure devotional service in that way. Совершая чистое преданное служение таким образом. Very soon you will realize the treasure of prema. Очень скоро ты сможешь почувствовать сокровище премы. And then easily you will see Krishna in Vaikuntha. И тогда ты с легкостью увидишь Кришну на Вайкунтхе. And then Śrīla Sanātana says in his commentary. И в комментарии Śrīla Sanātana говорит: pure love for God is the most sublime wealth that the living entity can acquire. Чистая любовь к Богу — это самое возвышенное богатство, которое может обрести живое существо. And then he cites Śrīmad Bhāgavatam. И он цитирует Śrīmad Bhāgavatam. He cites Brahma speaking in the Bhāgavatam. Здесь Брама говорит в Бхагаватам. Persons whose bodily features change in ecstasy. Те, чьи тела меняются от экстаза. Who breathe very heavily and they perspire due to hearing the glories of the Lord. Чье дыхание становится тяжелым и тела покрываются потом, слушая о славе Господа. Those people are very quickly promoted to the kingdom of God. Такие люди очень быстро продвигаются в царство Бога. Even though they care absolutely nothing
from meditation and other austerities. Даже если их совсем не интересует медитация и другие аскезы. The kingdom of God is above the material universes. Царство Господа находится выше материальных вселенных. And it is so much desired by I, Brahma, and all the other demigods. Я и другие полубоги очень сильно желает обрести царство Бога. So again, it's not by meditation. То есть, опять же, дело не в медитации. Or yoga. Дело не в йоге. Or performing austerities. Дело не в совершении аскез. Or just giving in charity. И дело не в том, что нужно давать пожертвования. He says, those people who like, they just hear about me and they start breathing very heavily. Он говорит, но те люди, которые, услышав обо мне, начинают тяжело дышать. And those people who hear about me, they just start to perspire. Или покрываться испариной. He says those people immediately they're promoted to the kingdom of God. Он говорит, такие люди немедленно продвигаются в царство Бога. Because they have that quality of lolium, they have that quality of greed. Поскольку им присуще качество лаулиум или жадности. Srila Ramananda Roy, he says, Ramananda Roy. Yes, Ramananda Roy says in Chaitanya Charitamrita. Шрила Рамананда Рай говорит в Чайтанья Чаритамрите. Pure devotional service in Krishna consciousness cannot be attained through the performance of pious activities in millions and millions of births. Чистого преданного служения в сознании Кришны невозможно обрести, совершая благочестивую деятельность на протяжении миллионов и миллионов рождений. But pure devotional service in Krishna consciousness can only be attained by one price. Но чистого преданного служения в сознании Кришны можно обрести, заплатя лишь одну цену. And that's the intense greed to have it. Интенсивная жадность обладать ею. And he says, if anywhere in the world you ever see that greed. И если вы узнаете, что где-то в этом мире есть место этой жадности. And he says, you just, you know, steal as much of it as you can get as possible. Вы можете воровать ее, сколько вам влезет. So how are we going to get that greediness? Как нам с вами набраться такой жадности? Шротавьяк. Киртитавьяс. Смартавьяк. That's how the greediness will come. Это то, как приходит эта жадность. Don't think that it's going to be by our, you know, yoga or by our psychology or by our austerities or anything like that. Не думайте, что она придет через йогу, через психологию, через аскезы или что-то такое. It's only going to be based on hearing Krishna Katha. Она приходит только через слушание Кришна Катхи. Chanting the name purely. Через чистое повторение имени Бога. Getting attraction for Krishna. И привлечение Кришны. You know, trying to put more, you know, elements inside of attraction to Krishna where the material elements will simply be washed from the heart. Just putting more Krishna in the heart. То есть стараться больше к сердце наполнять Кришной, чем материальной какой-то деятельностью. The more Krishna in, it pushes the material out. Чем больше Кришны в сердце, тем меньше материи в сердце. Это выталкивает материю. Now, this is the great part, but because I blah-blah-blah so much, I don't think we're going to be able to cover it. И здесь так много еще всего, я тут разговорился, даже не уверен, что у нас времени хватит. The Vaikuntha Dutas, they tell the boy. Vaikuntha Duta говорят мальчику. Some people think that remembering rather than chanting is the essential means of the devotional practice. Некоторые люди такого мнения, что памятование Кришне важнее, чем повторение его имен в практике преданного служения. They think that remembering very quickly leads to prema. Они думают, что памятование о Кришне очень быстро приводит к преме. Because bhakti in the form of chanting, it appears so easily. Поскольку бхакти в форме повторения святого имени кажется очень простым. And it only appears in one sense, and that's your sense of speech. And hearing. Tongue. Well, it's speech here, but you can say tongue. И проявляется оно только в одном чувстве, в чувстве речи. He says, and he says, and your speech is not alive or conscious.
Речь же сама по себе не является живой или сознающей. Okay, now we'll read Śrīla Sanātana Gosvāmī's commentary. Прочитаем комментарий Шрилы Санатаны. And then I'll give a little explanation on it. И после этого я вам объясню. Because it's really cool. Потому что все очень круто. This is the opinion of the masters of yoga on Tapaloka. И послушаем же мнение мастеров йоги с Тапалоки. That of all forms of devotional service, the best is smaranam, remembering. Из всех форм преданного служения лучше является смаранам, памятование. Pipalayana and others insisted that remembering the Lord rather than chanting his names is the most essential means of achieving prema. Пипалайна и другие мудрецы утверждают, что памятование о Господе больше, чем даже повторение святых имен, помогает достичь прему. They reasoned that kirtan involves only one sense, that of speech. Объясняют они это тем, что киртан вовлекает в себя только одно чувство, язык, то есть речь. Which is one of the karmendriyas. Которая принадлежит кармендриям. An unconscious material entity. Что является несознающими материальными, несознающей материей. They say that the speech is just the function of the tongue. То есть они говорят, что речь — это функция языка. Which is like an unconscious thing. Что является, и она не является сознающей. So the real deal. Поэтому поистине is smaranam. Высшее является смаранам. Or meditation. Медитация или медитация. And since the kirtan process is perfected very quickly, и поскольку в процессе киртана достижение обретается очень быстро, then everybody can understand that it must be less in quality than smaranam, because smaranam takes so long to do. То скорее всего каждый так должен понять, что, наверное, киртан это слишком легкий процесс для того, чтобы быть высшим. А вот смаранам такой долгий, тяжелый процесс, что, наверное, он высший. Now the Vaikuntha people, they bring this up. И сейчас Вайкунтхадуты об этом еще побольше поговорят. Because Gop Kumar had been to Tapaloka. Дело в том, что Гоп Кумар-то на Тапалоке уже был. I mentioned that, you know, after he left Brahmaloka, he went to all the higher planets of heaven. Я говорил вам, что с Брахмалоки он уже поднялся на все возможные райские планеты. And there's one planet, and he was chanting Gopi Jana Bala Baya Swaha. Every place he went. И куда бы он ни отправился, на всех этих планетах он повторял Гопи Джана Валабая Сваха. And because he was chanting with a sankalpa to see Gopal. И поскольку он повторял санкалпа, чтобы увидеть Гопала. And he was chanting on the basis of duty given to him by his spiritual master. И поскольку он повторял это как чувство долга перед своим духовным учителем. Every place he went, there was a form of the Lord. Куда бы ни отправился, в этом месте находилась форма Господа. And every place he went, he had darshan of the form of the Lord. И в каждом этом месте он получал даршан формы Господа. So it's like he went, you have what is it? You have Swargaloka. То есть существует Сваргалока. And then beyond that, you have Махарлока. Над ней находится Махарлока. And then you have Тапалока. Тапалока. And then you have Сатьялока. И Сатьялока. Now, this Махарлока, all the people who hang out over there are basically perfected yogis. Жителями Махарлоки являются йоги, достигшие совершенства. But the грихастхи. Но при этом они грихастхи. In Тапалока, they're all perfected. На Тапалоке тоже йоги, достигшие совершенства. But they're renunciates. Но там только отреченные. And the process of worship is different. И метод поклонения у них разный. In Махарлока, the process of worship was performing jagya. На Махарлоке методом поклонения является яги. So in every house in Тапалока, all the grihasthas were performing jagya all the time. Swaha, swaha, swaha. И в каждом доме Махарлоки проводится яги, и только и слышно свага, свага, свага. And Gop Kumar is chanting, you know, his mantra, and he's like really absorbed in everything. И Гоп Кумар повторяет свою мантру, очень погруженный.
And then in the jagya, when they pour the purnahuti, or the last offering, to the fire. И в яге, когда дело доходит до пурнахути, последнего возлияния и предложения огню. Because they do it perfectly, Vishnu comes out of the fire. Поскольку их яги очень правильные и совершенные, из огня выходит Вишну. And he has all these wonderful, delicious, yummy things that they've offered to him. Да. И в общем, у Вишну, у него все эти вкусности, которые ему предлагают в качестве подношений. And he sees Gopkumar. И Вишну видит Гопкумара. So every day, because he's chanting the name so nicely, every day, you know, the Lord personally says, come, take some Mahapashad. И поскольку Гопкумар так сладко повторяет святые имена каждый день, Господь, выходя из яги, so, он ему все эти вкусности говорит, на, покушай. So he thought that was pretty cool. И Гопкумар, ну вот вообще класс. He could see the form of the Lord. Он был очень доволен, что может видеть форму Господа. Then he moved on to Tapaloka. Потом у него дальше продвижение на Тапалоку. Where he met Pipalayana. Произошло. Там встречается с Пипалайной. He met the four Kumaras in Tapaloka also. На Тапалоке еще он встретился с четырьмя кумарами. And when he reached that place, и когда он добрался до туда, he said, он сказал, where's the Lord? А где Господь-то? I want to see the Lord. Я хочу увидеть Господа. And they said, well, he doesn't live here. Они сказали, а он тут не живет. And he says, he doesn't live here. Он говорит, вообще не живет. He says, no, he lives in, I think it's Bhumandala. He says, he lives in Bhumandala. Он говорит, они говорят, нет, он живет на Бумандале. And he said, but if he lives over there, how do you worship him here? И Гопкумар говорит, ну если он там, то зачем вы ему тут поклоняетесь? Они сказали, мы ему поклоняемся через медитацию и смараном. Гопкумар said, I don't like that. Гопкумар сказал, что-то мне это не нравится. I'm chanting the Lord's name. Я вообще-то имя Бога повторяю. Because I want to see the Lord's form. Для того, чтобы увидеть форму Господа. I don't want to just remember the Lord. Не хочу я его просто помнить. I want to touch the Lord. Я хочу касаться Господа. I want to kiss the Lord. Хочу целовать Господа. I want to massage his feet. Хочу стопы ему массажировать. I want to take prasad with him. Хочу с ним кушать прасад. No, no, this is all wrong. Ой, ой, все неправильно говоришь. You know, it's like, you don't understand that the real experience is absorption of your mind. Ты не понимаешь, что истинный опыт человек получает, погружаясь умом. And that just this touching and all that sort of business, that's all just temporary. You do it and it goes away. Все эти касания, вся эта тема, это все временные вещи. Оно приходит и уходит. Like we can give the most absolutely mundane example. Можно привести совершенно мирской пример. It's like, you know, all of us boys. Все мы парни. It's like one time in your life you had a girlfriend for the first time. Когда-то первый раз в жизни у вас девушка была. And it, you know, at one time you like held hands. И вот вы первый раз за руку взялись. And maybe you held hands for like 2 minutes. 2 минуты подержались. And then the rest of the week, all you thought about was holding your girlfriend's hand for 2 minutes. И потом всю неделю потом вы думали, как же я держал ее за руку. You know, it's like the physical experience was just like a second. То есть сам физический опыт был одну секунду. But mind was absorbed and that for till the next time you met. Но ум был погружен в это до следующей встречи. And they said, so this just touching the Lord, all this other stuff, that's all temporary. The real thing is remembrance. И они сказали, все эти касания Господа, там, это все временное. Самая истинная вещь — это памятование. Гопкумар said, нет. Нет, сказал Гопкумар. I don't accept. Не принимаю. And they said, but we're always absorbed in the Lord. Они говорят, подожди, мы всегда погружены в Господа. And we really get absorbed in the Lord. И мы-то реально погружены в Господа. Through meditation. Через медитацию. And he said, no, I don't like that. Не нравится мне это. And then I think, I forget who it was either Pipalayana or it was Sanat Kumar or somebody said, look.
И я не помню, Пипалайана или Санат Кумар сказал: «Слушай, this is really weird. Что-то все очень странно с тобой. Because this is Tapaloka. Ты вообще-то на Тапалоке. And the people that live in Tapaloka are almost as omniscient as the Supreme God. И жители Тапалоки почти что так же всезнающие, как Верховный Господь. People who live over here, they don't get unhappy. Здесь живущие никогда не бывают несчастными. I mean, this is Tapaloka, man. Чувак, это Тапалока. You know, I mean, you're so perfected, you're living in Tapaloka. Ты уже до того дошел совершенства своего, что на Тапалоку ты пришел. Why are you running around this look on your face like, you know, like a donkey that just ate thorns? Я не понял, что это за выражение на лице? Ты как осел, который нажрался колючек. Yeah. He said, I don't want to do this meditation. Он говорит, не хочу я вашу медитацию. And they said, okay, just watch. Они говорят, сейчас, смотри. So one of them sat down. И один из них вот так сел. He went into a trance of meditation of the Lord. И вошел в транс медитации на Господа. And he was the devotee of Naranarayana Rishi. Он был преданным Наранараяна Риши. And all of a sudden he was so absorbed. И неожиданно он так глубоко погрузился, that his body transformed. Что его тело изменилось. And his body appeared to be Naranarayana Rishi because he was so absolutely 1,000,000% absorbed in Naranarayana Rishi. И его тело трансформировалось в форму Наранараяна Риши, поскольку он таким совершенным образом на него медитировал. And Gop Kumar looked at him and he went, Боже мой. Сказал Гоп Кумар. And then there was another one who said, well, I worship Нрисингхадева. Другой же сказал, я поклоняюсь Господу Нарасимхадеву. He said, check this out. Вот, смотри. His body transformed and he looked like Lord Нрисингхадев. Его тело трансформировалось, и он стал выглядеть как Господь Нарасимхадев. And then he said, and they would say, look, try it. Он сказал, давай ты тоже попробуешь. Just try it one time. Хоть разок, давай попробуй. Just try it. Просто попробуй. He said, okay. Ладно, говорит. He sat down and he went into meditation. Сел, впал в медитацию. And then after some time he came out from his trance of meditation. И через какое-то время он вышел из транса медитации. And all the saints of Tapaloka, they were going, Браво! Браво! Well done, well done. Воскликнули все святые Тапалоки. He said, excellent, you did it excellently. Молодец, у тебя все хорошо получилось, превосходно. And they said, how did you like it? И они говорят, ну что, понравилось? He said, I didn't like it at all. Он говорит, вообще не понравилось. And they said, why? Они говорят, а че ж так? And he said, because my Guru Maharaj always told me to chant. Name of God. Он сказал, потому что мой гуру Махарадж мне всегда давал одно наставление — повторять имена Господа. And when I was in that state, it was like I was asleep and I couldn't chant. И когда я находился в этой вашей медитации, я как будто спал и я не мог повторять святое имя. I don't like it at all. Не нравится мне вообще эта медитация. I don't want this just this remembrance. I want the whole package. Я не хочу просто это памятование. Мне нужен весь пакет услуг. I want the whole yoga package. Мне нужен весь пакет йога услуг. Now I'm starting to get worried about Niranjan Swami coming. Опять боюсь, Ниранджан Свами придет. It's 12:24. 12:24. Some shpions back there. Так, шпионы на стражу. Yeah. Tell me when I should get out of here. Будьте мне говорить, когда мне отсюда будет пора. So their rationale is this. В общем, как они это оправдывают? Meditation, smaranam, is really, really hard. Они говорят, что медитация или смаранам — это тяжелое дело. But, you know, it's like last night we sat in the kirtan tent over there. А вот вчера вечером мы с вами все находились в этом главном пандале киртана. All of a sudden, I saw thousands of people going crazy in kirtan. Я неожиданно смотрю в зал и вижу тысячи обезумевших людей от киртана. You know, and they say, "Well, they're going crazy in kirtan so fast. That must be like a cheaper process than smaranam." И они скажут, что-то они слишком быстро от киртана с ума сходят. Наверняка это дешевка какая-то по сравнению со смаранам.
The Vaikuntha Dutta continue. Vaikuntha Dutta продолжает. Superior bhakti in the form of remembering, they think, appears in the mind. Как им кажется, что высшая форма бхакти проявляется в уме. That turbulent and frightful and mighty chief of all the senses. В этом ужасающем, беспокоящемся главаре среди чувств. When only by serious effort. Ведь лишь только благодаря серьезным усилиям the mind has been brought under control and fully purified. Ум можно привести под свой контроль и полностью очистить. But we Vaikuntha Duttas, we have another opinion. Но у нас, у Вайкунтха Дутов, другое мнение. We strongly consider мы очень имеем сильное мнение that chanting to be alone the most excellent form of bhakti. Мы считаем, что единственной совершенной формой бхакти является повторение. Much better than remembering. Повторение святых имен — это гораздо лучше памятования. Because remembering appears only in the turbulent mind. Поскольку это памятование происходит только в беспокоящемся уме. Because chanting not only controls the faculty of speech. Поскольку повторение святого имени, оно контролирует не только способность речи, but it directly engages the mind and it directly engages the sense of hearing. Но также напрямую занимает ум и чувство слуха. And beyond that, кроме этого, chanting is not only good for the person who is chanting, but it's good for everybody else in the universe as well. Повторение святого имени благостно складывается не только для повторяющего человека, но также для всех живых существ во всей вселенной. You see, so it's like meditation is good only for the meditator. Поэтому медитация она приносит благо только медитирующему. But chanting is not only good for myself, it's good for everyone. Но повторение святого имени не только благо приносит мне, но также всем окружающим. And I don't know what you folks think when you see us folks up on the stage leading chanting. Я не знаю, что вы думаете, глядя на нас, сидящих на сцене и поющих киртан. But we're sitting up there, we're very, very greedy. Но мы, сидящие там, исполнены жадности. Because we always want to hear the sound of the kirtan coming from your lips. Поскольку мы всегда жадно хотим услышать звук киртана, исходящий из ваших уст. You know, we're not sitting there just because, you know, because we're singers. Мы не сидим там, потому что мы певцы этакие. You know, we want to hear, we're like greedy to hear the holy name coming from your lips and from your hearts. Но мы сидим там очень жадные, мы хотим слышать, как святое имя исходит из ваших уст. And like those kirtans, like last night's kirtan, that kirtan is not only, you know, good for us people here in the forest of Shotsk, Ukraine. И вот этот киртан, который вчера был в Пандале, он хорош не только для нас тут, собравшихся в шацких лесах Украины. Last night all the trees were dancing in ecstasy. Вы не заметили, как вчера все деревья в экстазе тут танцевали? And all the peoples throughout the universe, they're all benefited by the chanting of this Mahamantra. А также люди по всей вселенной получили благо от повторения Махамантры. So the Vaikuntha people are saying, but we emphatically say that the greatest form of bhakti is kirtan. Vaikuntha Duta заявили, что мы единогласно приходим к решению, что самой лучшей формой бхакти является киртан. Okay, it's 29 minutes after, and I'm going to zip my lips because Srila Niranjan Swami is supposed to be here today. Все, 29 минут, я на замок свой рот закрываю, сейчас Шрила Ниранджан с вами придет. Am I correct? Srila Niranjan Swami is still on his way here? Правильно, у него же сегодня тоже лекция здесь. Yes. Okay, thank you all very much. Большое вам спасибо. And with that, I must say thank you all for your association for the past few days. Еще сразу же скажу большое вам спасибо за ваше общение, которым вы меня наградили последние несколько дней. I'll be leaving tomorrow morning. Завтра утром я уезжаю.
And it's been a great pleasure being with you all. Очень был рад с вами со всеми быть. Super pleasure. Просто супер удовольствие с вами быть. And I pray that you all will be merciful to me and I can come back to your festival next year. Молюсь о том, чтобы вы милосердно ко мне отнеслись и чтобы в следующем году я снова смог приехать к вам на фестиваль. So that I can somehow or other try to serve in the smallest way and just get a little teeny tiny fraction of all your mercy. Чтобы я смог послужить своим незначительным образом и чтобы смог получить маленькие крупицы вашей милости. Everybody, please try to develop your bhakti. Постарайтесь в свою очередь развиваться в своем бхакти. Try to perfect your chanting. Старайтесь достигать совершенства в повторении мантры. Read Prabhupada's books every day. Каждый день читайте книги Шрилы Прабхупады. Follow the four regular principles. Слушайте, следуйте четырем регулирующим принципам. Remember that point that I made from Srila Sivaramaswamy's Vyasa Puja offering to Prabhupada. И помните тот момент, который я отметил из подношения на Вьяса Пуджу Шриле Прабхупаде, написанном Шрилой Шиварамой Свами. Just as Srila Narada, he established the terms of liberation for Nala Kuvera and Manigriva. Так же, как Шрила Нарада установил условия освобождения для Нала Куверы и Манигривы, Шрила Прабхупада has established the terms of our liberation with Lord Krishna. Также Шрила Прабхупада договорился об условиях нашего с вами освобождения с Господом Кришной. Chant those 16 rounds nicely. Повторяйте эти 16 кругов очень хорошо. Follow the four principles. Следуйте четырем принципам. Read Prabhupada's books. Читайте книги Прабхупады. And share. И делитесь этим знанием. Always share Krishna consciousness. Всегда делитесь сознанием Кришны. We do that, and by the grace of Prabhupada, we go back to Godhead. Занимаясь этим, по милости Прабхупады, мы с вами возвращаемся назад к Богу. Okay, thank you all very much. Спасибо огромное. We'll be in the kirtan tent at 3:00 again today. В три сегодня снова будет киртан в пандале киртана. Hare Krishna.